В работе у нас замечательнейший автомобиль, пятерочка в кузове Е60 525i, а цвет автомобиля просто непередаваем. Хамелеон. Собственно, на солнце автомобиль превращается в около, наверное, розовый цвет. Очень интересный и необычный в то же время цвет. Собственно, автомобиль здесь необычный не только цветом, а еще тем, что он на самом деле индивидуал. То есть это редчайший автомобиль. Это редчайшее зрелище, которое могут узреть редчайшие зрители только нашего канала. Только по подписке Exclusive Edition. Собственно, Алькантара, потолок. Все здесь очень интересное. Деревянная вставочка в руль. Также надпись индивидуал. Состояние автомобиля радует. Выглядит очень красиво. Очень нарядно. Прям, знаете, как дядя Антоша говорит, булочка. Это прям булочка. Выглядит очень интересно. Обратите внимание, значки Airbag именно черные, что подчеркивает индивидуальность данного спорткара. Чехол ручника, посмотрите, бежевый или даже белый. Очень красиво, очень нарядно, очень стильно, модно, молодежно. Давайте передернем по стариночке это дело и идемте под капот. Поглядим теперь, что под капотом, и расскажем, что мы на этом автомобиле будем делать. Собственно, под капотом у нас замечательнейший двигатель N52 2.5, повторюсь, i. Здесь мы будем проделать несложные такие работы, как проведение ТО, фильтра, масла, заменим бачок гидроусилителя по причине того, что он потеет. Вот. Предложили, конечно же, заменить резиночку бачка, но владелец говорит, что ранее уже менял, все равно потеет. И теперь он хочет заменить бачок с промывкой системы. То есть будем промывать систему, поменяем бачок на новенький, естественно, оригинальный, все как полагается. Вот это раз. Второе, поменяем масла, фильтра, свечи еще поменяем. Также осмотрим подвесочку. И еще жалоба владельца на то, что при вращении руля влево или вправо издается характерный посторонний звук, такой как щелчки, хруст и что-то вот с этим связано. Вот, есть подозрение у владельца, что это опоры верхних амортизаторов, да, вот. Спросил я его, а нет ли такого, что вращаешь руль и как бы периодически туго он крутится, как бы, то есть такой рывками. Он сказал, что нет, ведь когда туго вращается руль рывками, это обычно, как правило, карданчик рулевой. Вот, но в последнее время мы знаем, что это могут так делать еще и опоры. Вот, у дяди Антоши так оно и было на АФ-30. Так, что мы еще здесь делаем? Здесь мы еще почитаем в коробке коррекции. Вот. Итак, давайте я зачитаю. Замена свечей зажигания, замена ремня генератора и ролика. Вот, поменяем еще ремень генераторный, ролики здесь поменяем. Вот, я думаю, что, скорее всего, данный владелец меняет их не просто так, потому что их осмотрели и нужно менять, а меняет именно просто так, потому что пробег, потому что просто пора менять. Вот, так сказать, меняет не глядя. Зная этого владельца, он в этом плане многим может быть показаться странным, как-то без диагностики лезть сразу менять. Но на самом деле владелец, так сказать, не первый день за рулем и просто меняет хорошее на новое, дабы быть уверенным всегда и везде. Вот, замена жидкости ГУР с промывкой и замена бачка. Так, фильтр масляно-воздушные салоны. Так. Заправка кондиционера, проверка кондиционирования. То есть мы подключимся аппаратом, проверим количество газа, вакуумируем, прессуем. В общем, проверим систему кондиционирования на ее исправность, на загрязнение радиаторов, на... Ну, в общем, систему кондиционирования проверим, чтобы она работала у нас не просто холодила, а еще и проверим, как быстро охлаждается салон специальным тестером. Вот, для этого есть специальный тест и специальный, ну, просто там градусник, скажем так, да. Вот. Дальше. Стук при вращении руля, стоя на месте, циклический. Так, понятно.
и коррекция КПП. Сбросить попросили коррекция КПП, что мы успешно сделаем, но перед тем, как что-то сбросить, необходимо сначала почитать эти коррекции, потому что бывают такие коррекции, что ты их сбросишь, и потом нужно сбрасывать коробку. Ну, а там, где коробка, что там уже сальник коренной рядышком, ну, там, где сальничек, почему бы уже и не взглянуть на цепи, ну, а цепи уже рядышком вкладыши, и почему бы не поменять маслосъемные колпачки, кольца и все в этом духе. Ну, вот, надеюсь, на всем этом у нас все это дело и остановится только на сбросе коррекции или только посмотреть. Вот. Ну, учитывая состояние автомобиля, наверняка коррекции будут хорошие, мы так думаем, ну а там дальше уже время покажет. Собственно, погнали вскрывать, смотреть, искать, что там хрустит. Работаем. Собственно, крутим руль, слушаем хруст, запускаем, крутим. Хруст есть, очень сильный. Вращай. Прям что-то щелкает, хрустит, как будто бы рейка рулевая. Вот именно отсюда звук идет. Сначала думали, может быть, опоры или что-нибудь со слов владельца, но что-то со стороны рулевого вала, рейки, откуда-то вот четко отсюда идет звук. Все достаточно, спасибо. Ага. Прям жесть смотреть до конца. Будем разбираться, что же это такое и с чем это есть. Ну-ка, ну-ка. Ну, это обычный стандартный щелчок. Слышите? Нюф-нюф и ниф, нуф, наф-наф. Если бы мы знали, что это такое. Так мы не знаем, что это такое. Страшно, очень страшно. В общем, разберемся, устраним. Есть уже некие идеи, мысли в сторону того, что здесь не так и почему. Скорее всего, классика жанра, но необходимо в этом убедиться, убедимся и работаем.